Добрый день, я Сергей Костеренко, и сегодня я третий день голодаю на сухое. Что это значит? Это значит, что третий день я ничего не пью и не ем. Зачем я это делаю? После Нового года я почувствовал, что пора почиститься, потому что было много съедено всего разного, и много событий произошло, и пришла пора почиститься и физически, и духовно. У меня опыт голодания уже достаточно большой. Уже 10 лет я практикую многодневное голодание и знаю, что со мной происходит. А что же именно со мной происходит? В первые дни голодания, как обычно, добавляется вялость и слабость. Это нормально, потому что организм начинает перерабатывать все то, что ему не полезно, и в кровь вымываются токсины. Дальше, что добавляется, это необходимость в большем количестве сна. В первые дни голодания это обычно так. Потому что именно во время сна организм более активно начинает запускать процессы самовосстановления и самоочистки. Внешне уже пошли процессы омоложения, оздоровления, уже кожа стала более ровной, более свежей, выглядящей, более чистой. Внутренне добавилось спокойствие, уверенности и какой-то созерцательности. А в душе добавилось любви и принятия событий такими, какие они есть, людей такими, как они есть. Добавилось какой-то глубинной мудрости, глубинного понимания мира, понимания того, что происходит. И поэтому я продолжаю.